Нет, сегодня да, сегодня особых вопросов футболистов нет. Нет, потому что э, так получилось, но время, что э, думали, что возьмем легко хотя я предупреждал, что будет тяжело. И э, нашим футболистам можно сказать только одно, что... Они делали неправильно, мы просили навязать свою игру, а они построились под Как бы Я думаю, что скорее всего играла больше на крушение. Ну, понятно, вы знали игра от обороны. Где-то много фолов было, много сумбуров, Оборона постоянно после нас. Передавали принимать мяч, разыгрывать. И как бы все это у нас сегодня не получилось. Было несколько моментов, которые надо было забивать. Ну, Но... я думаю, что самое главное, знаете, за что можно поблагодарить футболистов, за то, что никогда уже было тяжело. И когда я видел, что тот же пол уже даже бежать не мог, э, они переступили где-то через «не могу», э, старались э, изо всех сил, уже даже и сил, думаю, не было, э, работали уже на втором дыхании, и все-таки дожали, но это находится такой плохой, что когда было очень тяжело, и душно на улице, и устало, что они... Ну, спасибо за мужской характер, за то, что они где-то перешагнули вот этот рубикон, когда было очень тяжело, и все-таки зажали. Ну, я думаю, это на этой площадке шла передача Слава Братюшина, защитники Градуса рукой, ну, мышки, но не мышки, это уже такое дело. сыграли, если бы не его руками прилетел в водно площадку. Mm -hmm. Поэтому как бы ребята сделали сегодня болельщикам праздник. центрального эм... Розинского с днем рождения. Обычно, когда день рождения, вы знаете, что бывают проблемы у Поэтому как бы, хочу еще поблагодарить болельщиков, которые приходят на наши игры, они сейчас стали плавные, это для Николая непривычно. Вот. Хотелось бы, чтобы эта группа, которая сидит там на роке, все-таки зашла в чашу стадиона. Я думаю, что так было, что спуститься и... Или надо, может, там сделать маленький кусочек, грабить сделать и там на роке. Ну, поставить. Это шутка, да. Но... Вот. Как бы победили все-таки приятно, даже при том, что не получалось, лежали хорошо. Ну, хотелось бы чуть-чуть уменьшить на несколько человек. Но ну, у меня есть принцип такой, что если э, уже футболисты подписали контракт, где-то, может, мы сделали ошибку, возможно, кого-то взяли э, не из тех, хотелось бы на ну, своего ранее было набрали тех кто был свободным вот. но ну, в он сам подошел и понял что если играть не, не будет а сидеть он не хотел потому что у него возраст он просился перейти в ту команду где он надеется что будет играть а так отчислять я не буду потому что ну это некрасиво нехорошо мы просто лишим футболиста футбола, потому что один переход есть, если он сейчас куда-то неудачно перейдет, то до конца чемпионата играть не будет. Поэтому будем доигрывать, по крайней мере, первую часть чемпионата этим составом. Ну, 27, оно вроде кажется много, но это третий вратарь молодые 98 -го года, это Витенко 98 -го года, это Морозов Соловей девятого. Да, Соловей 89-го. Ну, их можно считать как два футболиста, четверых. Поэтому молодежь ну, играет с мужиками, тренируется это хорошо. Ну, поэтому где-то чуть, чуть много. А сейчас пойдут игры через 4 дня на пятый пойдут карточки, пойдут где-то, не дай бог, какие-то повреждения, и сразу же это количество резко начнет уменьшаться. Вы помните, у нас такое уже было, когда мы лишались и пяти футболистов, а на поле некому было вообще выйти. Поэтому лучше два лишних, еще. ну не то, что лишних, а на два больше, ну, считаю, что это нормально.